bend you like it's on a shit. I don't give a fuck unless you're talking with the money clips. Что это такое? Вот это вот. Я так рад, что нашел тебя. Никогда не думал, что я в жизни буду искать кого-то так долго, как я искал тебя. Я так люблю тебя, порнуха. Это даже не смешно, не понимаю. Ну да. Повставляю. Money than your daddy in a photo. Civic ain't for you, kitten. FOMO million. More wallet than your daddy in a photo. Civic. Я не могу застой, что встать, сядь. Давай, раз, два, три. А может быть ты? Плейбой, клёвый такой. Спускайся ниже, сучка. Бля, пацаны, а что это за UXL лампочка? Вот это. Балдёжная. Кайфовая. С Алика. Она типа переключается в разные цвета и стоит очень клёво. Это Каролины лампа, Каролины. Блин, еще раз пошутите про фалоимитатор, я ёбнусь. Злова такая же, блин, мне кажется, это удобно. Это дилдо, пошути, это ж пиздец смешно. Я валяюсь вот тут уже, понимаешь? На префе. Вот. Ты тёлка. Ой, какая разница. Блять. Ты можешь сидеть здесь, если ты хочешь. Я никогда не видел ничто столь красивое в своей жизни. Она походила на ангела. Хорошо, ты собираешься сесть или не являешься тобой? Я только сидел рядом с ней в том автобусе и разговаривал полностью в школу. Я Дженни. Я Лес, лесной болван. С того дня мы были всегда вместе. Дженни и я были как горох и морковь. Диван, давай. Я уже заказал, давай. Подожди, ну чё? Короче, ты бери. Да его мне это поменял. Смотри, берёшь... Бля, ну это так не смешно. Берешь, короче, туалетку нахуй. Просто четырело надо так обхуяришь, и потом тазик воды на себя обливаешь, бля. Бум! Бэм! Ой, блядь, и куда у меня? Ба! Ты че, вот пизду, короче. Что-то проскочило, короче. Что за у тебя проскочило, Наташа? Анташа. Девушка, ради которой я готов меня... Она обиделась? Я бы обиделась, пиздец. Блять, представляете, я Серёжу Ромой называю, а он Дашу Наташей. Блять, Ром, за что ты? Зачем ты нас так палишь? Нахуя? Ну ты долбоёб. Зачем? Я-то вообще ничего не делаю. Ром, хватит, пиздец. Отца и многое чего отдать просто. Я готов просто поменять свою жизнь, лишь бы, ну, быть с ним вместе. Как-то так.
Блять, это смешно. Подожди. Подожди. А Рома смотрела «Осуждателей»? Что за у тебя проскочила, Наташа? Наташа. Девушка, ради которой... Пожалуйста, только не спамьте Дашу смотреть этот видос. Умоляю вас, пожалуйста. Это случайно. Спамьте, спамьте. Бля, я вам верю. Ну, случайно, блядь, ну, почему случайно? Я готов меняться и многое чего отдать просто. Я готов просто поменять свою жизнь, лишь бы, ну, быть с ней вместе. Как-то так. Александре? Блядь, за что в Десау-то прилетает? Блядь, Серёжа такой спокойный, такой добрый, такой, ну... Нормальный чел, блядь, все время. В отличие от тебя, типа. Из-за нее, блядь! Из-за нее, блядь! Сережа, за что, блядь? Если по факту у меня, блядь, следующий вот этот трек на Ди Савилон начинается тоже с рофу про Сережу. Ой, Рома! Но я Сережа считаю пиздатым челом. Ой, Рома, говорю. Но я его вообще там так убрал, пиздец. Я его считаю нормальным челом. Он вернет? Разъебала его. Постопы, дебил. Он нормальный чел. Ну ебаный в рот, я его так убрал, просто пиздец. Мне же стыдно сейчас стало. Он нормальный чел. Сережа! Верни. Да блять! Все, вернул. Как с ним смотреть видео? Блять. В моей белой кофте, блять. Ром! Ой, Рома, говорю. Сережа? Блять, у него с третьего раза нахуй! С третьего, блять! Ром? Ой, Рома, говорю. Сережа? Бедная Даша, пиздец. Здесь что-то проскочило, короче. Что за у тебя проскочило, Наташа? Наташа. Девушка, ради которой я готов меняться и многое чего отдать просто. Я готов просто поменять свою жизнь, лишь бы, ну, быть с ней вместе. Как-то так. А чего у нас балкона на кухне? Рома! Рома, я знаю, что ты слышишь. Размуться. Ром. А он вам для звезды дали. Ну что ты скажешь? Я тебе... Что за Наташа? Это был единственный случай такой. Это просто оговорочка. Ты же знаешь, что я получаешь только... пиздели в прямом эфире, я запаслась. Ты знаешь, что у меня, кроме тебя, Наташа, никого больше нет. Попизди. Хорошо. Ой, Да. Пока, Валер. Валер. Пока только вот это обещание. В моей белой кофте, блядь. Ром? Ой, Рома, говорю. Сережа? Бля, ну... Бля, ну... Я думала, она ругаться с ним будет. Я думала, плюс ссора, минус секс, все. Разъехались по разным городам и странам. А там чисто так. Рома почувствовал себя виноватым, но это видно сразу.